новые винты на спортивные. Вот этот я уже допиливал на Apache 9.8 с лодкой Таймень NX 3600 ND. Здесь на Nissan Marine у нас дымовский 10 шага. У меня тоже там, кстати, 10 шаг. Сейчас посмотрим, чего покажет. Так, шаг винта 10, самопил против дымовского со спортивным винтом. У меня еще и вес на 40 килограммов больше в лодке. Это сейчас самопил винт стоит там. Готов? Сейчас съемка идет. Нормально. Готов. На старт. Внимание. Марш! Начинаем второй заезд. Готово? На старт! Внимание! Марш! Поменяли. Сейчас увидел что-то винт мой, но не дымовский. Первый заезд. Таймень 3800 Pro Max. Да, готов. На старт. Внимание. Марш!
Начинаем второй заезд. На старт! Внимание! Марш!